Good day. Здравствуйте, да. Во-первых, театр. Меня туда пустят? Меня туда пускают. Давайте посмотрим. Стоять. Заткнись. Сейчас надо переодеться. Все-таки театр. Может быть, мы даже сходим в него. Hello there. Hey, move. Прочные здесь стекла. Здравствуйте. Да. Меня, кстати, за канкан на ютубе поругали. Так что, если будет канкан, я его буду с ютуба вырезать, потому что вы его уже увидели все равно. Так, сесть. Все, тело положи свое. Это первое прохождение Санта. Мы очень неспешно проходим. I am Aldridge T. Abington, bringer of daily entertainments that will enchant you. I have traveled the world, seeking delights and amusements, visiting every city, town, hamlet, and village of importance. I have seen dogs that can fly. Monkeys that can sew, and a half-man that, despite being an addle-headed fop, could juggle and please a harem at the same time. It's true! Now, let's get down to it! This remarkable woman first attained notoriety seducing alligators out of the swamp and into a pot of stew. Her snake dance will lead to questioning allegory. The mysterious Maya. Где, кстати, выступление с животными-то? А вообще его можно найти где-то? Может быть, она не тут, может, она в соседнем театре, потому что мы там еще не были, в этом театре, в соседнем. Ну, мы пытались туда попасть. Но как-то... У нас были проблемы в какой-то момент, насколько я помню. Деньги заплатили, а на этот не попали. Что тут, что там? Бесит театр, я по нему ходила. Все понятно с тобой? Пол лица. Что-то немножко залагало змея там. Бутафорская, во! She receives so many gentlemen callers. I am honored to present to you the greatest escape artist ever
to live. Compositions have been written about his incredible feats of wonderment. Так, это помню, I cannot delay this congregation one more second of experiencing the phenomenal display of the one and only Benjamin Lazarus. Ну, это что-то новое, по-моему. Ladies and gentlemen, I am the remarkable. Да, не, это же этот, в которого мы стреляли, по-моему, да? I have delighted concert saloons, variety theaters, and dime museums. I have just returned from London, where audiences stood riveted for an entire hour as I attempted to escape a pair of handcuffs. Yes, I am the king of handcuffs. But tonight, as promised in the stories you've read in the newspaper, I will introduce my latest invention. This steamer, Trunk of Death! Now, you are aware I can escape from any contraption. In fact, I offer $10 to anyone who can fashion a device that can hold me. $10! Right. That's a week's wages. A piano maker has tried and failed. Why, I even went to the sheriff and dared him to lock me in jail so I could escape. He wouldn't do it. I performed jail escapes completely without clothes, and he still declined, knowing that no jail can hold me. Let me thoroughly explain my apparatus. It is a specially made steamer trunk manufactured in Pittsburgh. It contains three impenetrable locks, reinforced steel bands, and inside are razor-sharp daggers that forbid me to move even one inch. Finally, my assistant will place this device over my face that will not allow me to breathe. I can hold my breath longer than anyone in the world, but I cannot hold it forever. Now, I do not foresee any accident happening, but we know in life accidents do happen. Babies arrive, bones are broken from a horse kick, wars are started. This is my most dangerous escape yet, and should anything go wrong while I am attempting to escape, and it is impossible for me to breathe, let me assure you, my assistant is trained in case of an emergency and will rush in with an axe to save my life. I pray that does not have to happen. Now, I encourage you to hold your breath with me as I enter this steamer, Trunk of Death. Don't But I ask you, is it a case or a casket? Oh my God, I can't watch! That lady's gonna have to bust him out! Я напомню, что этот мужик поймал нашу пулю зубами. Интересно, кстати, если бы мы смотрели вот прямо около сцены, встали бы прямо там, мы бы увидели, как он бежит, или он просто бы появился на этом стуле по скрипту. Иди пройти игру, чтобы узнать, короче. Люк в полу или, да, что-то такое. Хотя он там вроде на этих самых, нет? Хотя нет, смотри, там же этот самый. Либо он выбрался из задней стенки, забрался в этот самый, что-то такое.
incredulous, awe-inspiring. I encourage any man in this audience who has a high opinion of himself to square off with our next act. She is the strongest woman alive. Presenting Miss Hortensia from the deepest of Bavaria. Рущая баба в панталонах, да. Бриенна уже не та. Да только самая сильная женщина могла бы вот это сделать. Ну, да сейчас мы проверим. Мне хана. Чат, запомни меня, молодой. А как залезть на сцену? Я хочу! Забраться на сцену! Нажимай кнопку! Нажми сраную кнопку! Из-за того, что он в анимации был, где самое... Ой, она сразу резко похудела, как будто бы только что. Бей женщину, короче, нас забанят на Твиче. А, по яйцам, зачем по яйцам? Там бы самое святое, эта женщина! О, господи, хорошо. Живи, Артур, живи, мы ее поломаем. Скрипты не дадут мне проиграть. Хотя, скорее, наоборот. На, вдышла, нет. Баварская сучка. Сорян. Что-то как-то, блин, а что она такая страшная? Татуированная какая-то. Я надеюсь, это нарисовано все. Боже, я как со слоном дерусь. Это просто непробиваемое туловище. Ничего. Еще эти, главное, за кулисами стоят, так прикольно. А! А! Боженька, моя бедная рубашка! Я не до тебя ее стирала, овца! Ой, ты, господи, где ты есть? Светят, слепят! Софиты проклятые! А у меня, кстати... А, я не могу... Кстати, вылечиться не могу! Я так надеялась. Тинк, тинк, тинк. А, все, хана мне. И держись, Артур, нет, вставай. Блин. Если победим, придется жениться. Меня прям даже выгнали. В смысле, а досмотреть? Досмотреть этот самый, алло. Что за безобразие, слышь? У меня еще были жизни, я могла встать. Я не досмотрела, я заплатила за шоу, алло. О, это жестоко. Не надо было, наверное, выходить. Хоть бы досмотрели. Фу, бабе проиграл. Ты видел эту бабу вообще? Сюжет, тем временем.
Hey, do I know you? Mr. Well, I believe we've met. We have? At that ghastly party. Oh, Evelyn Miller. Unfortunately so, Mr. Arthur Morgan, at least sometimes. Can I say something rude? Sure. The mayor thinks you robbed him. To be clear, he wasn't very upset about it. He rather liked you. Okay. Do you, well, I mean to say, can you steal things? Is there a reason you're asking me to incriminate myself, Mr. Miller? Well, I'm sorry. Have you met? This is Rainsfall, a great chief, and his son, Eagle Flies. Gentlemen, yeah, we saw you in the wagon train crossing the river at Cumberland Falls. А, это они тогда были. And at the party, you were upstairs. You have great powers of observation. As my people, if we are even a people anymore. We've fought hard. We've made peace treaties. And those treaties were broken. And we've been moved and punished and punished and moved. I'm sure. Now I am told we are to be moved again. Clearly contravening the peace treaty signed 3 years ago. This will lead to war. No, my son, it will not. We cannot fight another war. They have got stronger, and we have become far weaker, Mr. Morgan. Well, it's a bad business. It's to do with oil. I know it is, but I need the proof. I believe there were some prospectors who were on their land a few months ago who have filed reports with Leviticus Cornwall and the state government claiming huge reserves of oil under their land. So, you want me to try and steal it? Well, obviously they can't. And even more obviously, I would be useless. Listen, I realize that it is a ridiculous request, but we're very desperate. Now, I'm not a do-gooder, Mr. Miller. Gentlemen, I'm very sorry for your predicament, but I'm a working man. I got problems of my own. We will pay you very handsomely, Mr. Morgan. How much? I told you, they're all mercenaries. There's a price on my head in two states, my friend. The government doesn't like me any more than it does you. Like you, I've been running for as long as I can remember. And like you, my time here is nigh undone. We understand, and we will pay. Thank you. You meet my son in a couple of days near Citadel Rock, just west of the oil fields. Citadel. Okay. We are very grateful for your help. Gentlemen, an appointment with the senator. We should head over there. It's a waste of our time. And his. No. We must try everything. Come along. Hello, Mr. Miller. The counselor wants to apologize. He can see you now. We've been waiting I don't know how long. Or next month, if you'd like to reschedule. Come. Perhaps the senator won't mind waiting. Yeah. Так, встретитесь с парящим орлом возле фабрики Cornwall. Я с ним не только там бы встретилась так-то, ну ладно. Парящий орел прям хорош. Так, минуточку. Этот опять воскрес. Давай посмотрим. Что на этот раз? Блин, не дали досмотреть мне шоу, сволочи. Интересно, кстати, вообще есть шанс победить эту встречную женщину? И будет ли она после этого вообще выступать? О, это интересное место. Чё ты чихаешь, ты у меня чахоточный? Это Чарльз. My friend, my friend, it is me, Charles Chatonnet, sir. Okay, what are you dressed up like that for? Oh, I am a wanted man, persecuted for my art. As bad as it is, I don't think that the art is the problem. In Paris, they say leave, go far away. We will never understand you here. I say I go to Saint-Denis. They say that is not far enough. It seems to me that they were right. But it
doesn't matter. Now I go to South Pacific. They always tell me the light there is perfect for my work. Well, so long as they weren't telling you that just to get you on the other side of the world. Perhaps. It doesn't matter. Help me get to the next ship. They are watching the ports, and I need a chaperone. Okay, come on. Страшно, как моя жизнь, да-да-да. Oh my god. I'll tell you what I want, miss. Civilization. So repressive, so stifling. I can hardly breathe in this city. Yeah, I kinda know what you mean. Why I thought I would find my way in a country founded by Puritans, I'll never know. I know those men. I shot on their bar. Quick, behind here. Может, просто сядем в трамвай и поедем? Старо как мир просто. We are away. Come now. Follow me. Follow me. Those fellas, you shat on their bar? But of course, I needed to shit. Hey, come on. My fresh excrement was better than any of the drinks they served in there. Remind me to avoid that place. Back. The moneylenders. We go another way. A man owes us money. Hey! We go through here. What's this? Quickly! Oh, it's nothing. I thought I knew him. Please do not do that again. Now get moving, come on. Good morning. So, wait. You ain't sold none of your work. There is always a heavy demand for fresh mediocrity, but new kinds of brilliance. Not so much. The new kinds of... The hole in the fence. We go through there. Where are you going, pretty lady? Anywhere you want, mon ami. Oh my goodness. Мон ами, блин. Шок до конца жизни просто мужика будет сейчас. Whatever you want, мон ами. Hush, I may know these people. People. But maybe something gayer. A purple, perhaps? We are in Saint-Denis, after all. What are you looking at? Щечина ему дала, ушла. Stealing? You sure got a way of ingratiating yourself with people. If the purpose of life was to be liked, it would be very boring indeed. I've developed a feeling the purpose ain't to be hated. Hate, love, they are the same. I provoke, I challenge, I amuse, do I not? With my impropriety, a mediocre life is meaningless. A bold life, filled with art and truth, dirty truth, that is something that matters. Look at you, pretty little thing. Woo! Oh, oh, oh. Hello, boys. Come on back now, baby. I hope the sailors know who they're bunking with. We have many weeks together. We will get to know each other well. Well, good luck to all of you. Relax. Hey, up here. She is my ship. Сейчас что-то будет. Слишком много места здесь свободного. We made it! Let's go! Oh, no. А, я же говорю! I got it! He's out here! More friends? I'll deal with him. Да я же нашел этот долбанный квадрат! Слышь, убери свой нож, сраный! Лоб мне поцарапал! А! Ай!
Ай-яй-яй, как больно это всегда, господи. Хотя больнее было в Sleeping Dogs, например, когда там ножами начинали резать, там прям чувствовал, что кровище, дерьмище. Там еще так это хорошо нарисовано. Господи, давайте переиграем в Sleeping Dogs. Да хватит бить меня, алё. Merci, merci. Beaucoup. For the South Pacific. Adieu. Merci, mon ami. So long. If they don't like you in the islands, keep on going to the South Pole. Ah, yes. I hear there the light is really fantastic. Ah, au revoir. И царапка со лба пропала. В смысле? Да вы что, упали, что ли? Идите нахрен. Ныряй, Артур! Бомбочкой! Нас тут никогда не было. В смысле, Артур Морган? Я просто плаваю, алло! Кто на меня доложил? Я сейчас еще утону до кучи, скорее всего. Я сейчас утону, кстати. Я даже выпить не могу, да, ничего? Бляха, хана мне. Поднимите мне веки. О, я могу сюда встать и отдохнуть. Нет, хрен там. Слишком too much скользко. Держись. Нет. Я так же лоханулась, да? Ну, камон! Лестницу! Я вижу лестницу! Держись! Держись, мужик! Чуть-чуть! Немножко! Давай, лестница, спаси меня! Фу. Я жив. Я жив, я цель, я орёл. Мы выпили, побежали. О, хрена! Простите, извините, дадите. Спасибо, до свидания. Следующий штраф дадут, скоты. Почему, блин, на меня напали? Как... О, хрена! О, лошара, слышь? Я не лошара. У меня же все получилось, правильно? Я еще и ступался. Нормально. Morning, да камон. Ой, да это слышь! Да ну не, иди на... No. Невооруженное нападение? Да где оно было-то? Алло! Я шла по улице! Строители, дом 25, какого хрена? Дяденька, отстаньте! Окститесь, мужчина! Да твою мать! Нет! Живой не дамся! Нет! Я буду жить! Нет! Блин, какого хрена, Артур? Жми! Просто жми! Какого фига я до почты шла оплатить штраф? Чё вы напрыгнули-то на меня? Какого ж? Нет, дяденька, мимо, идите, пожалуйста. Отдай повозку, мужик! Нет! Лошадь позови. Да, она не успеет добежать, мне нужна новая. Тихо, новая лошадь. Нет, она в другую сторону идет. Помогите, почему меня бьют? Я ничего не сделала. Нет, мужчина. А, повозка. Лики. А-ху-ху-ху. Артур, кошка аж на руки пришла. Господи, что ты орешь, дура, говорит. Выпил, побежал. Все, беги. Ой, господи, мне нужна лошадь. Тихо, кошка, все, успокойся. Распереживалась почти. Да идти, да вы что, упали, что ли? Я сдаюсь я. Или нет? Я не знаю. Это я сдаюсь, да? Вы сами напросились, ублюдки законные. Я ничего не делала. Захотели халявных денег, да? Хрен вам. Нет. Я сейчас устрою. Нахрен пошли. 135 бача, это очень много. Так, камон. Мужчина. Oh!
Я вас не трогал, уроды! И это сраная лошадь! Гони с первого ублюдок. Ой, жизнь-то нет, слушай. Помогите. А какого хрена, слушай, я шла, никого не трогала, ну. Это нечестно. Черт, закрыто. Откройся. Черт! Живой не дамся. Кошка пришла аж на руки. Бля, к ней нервируй меня. Это мне нужна помощь, не тебе. Главное, сюда не упасть. Скажи мне, что ты сможешь перелезть. Нет, он не сможет перелезть. Да летит-то же. Нужно выковыриться отсюда как-то. Я знаю, где, в принципе, есть выход, но, блин. Другого нет, что ли? Не говори вообще. Лошадь далеко. Ясно. Я видела, что деньги капают. Ну какого хрена? Я должна отомстить была. Да блин. Зашкеримся в кустах, никто нас не понимает. Лохи. Тоже мне служитель закона. Да, кошечка моя. Не, а чё они? Я шла прям прямиком на почту. Но меня мало того, что напрыгнули трое уродов, я их поколотила, отстояла, понимаешь, свою честь. Так на меня еще и вот это вот. Я прыгнула в воду и все, понимаешь, стреляет на поражение. Какого хрена? Блюдки. Так. Все это чрезвычайно весело. Теперь как-то доползти до почты незаметно. Максимально незаметно, не отсвечиваю. Превышение пределов необходимой самообороны. Конечно, ага. Троих поколотило, они просто упали. Нет, надо вот это вот. Начали прям стрелять. Как только увидели, уроды. Что мне с ними делать было? Так.
О, слышу. Так, чат, чат, красная связь на Твиче. Внимание. Пожелтело, позеленело все. Так, тихо, не спеша. Блин, да какого хрена? Залагала, потому что красная связь была. Да иди нахрен. Да камон! Какое преступление-то? А, ну они меня просто... Ой, срань. Так, Перси. Перси, Перси, твою мать, где ты? Есть. Сел, поехал. Все, вперед. Женщина, уйдите с дороги, это зашибу нахрен. Просто валим. А, лошака. Бабка, тебе уже отвечали на этот вопрос. И не один раз. Если у тебя много свободного времени, потрати его на что-то более полезное. Так, ладно, где ближайшая почта? А, где-то тут же. А, ну вот. Просто едем, короче, вперед. Нормально, хоть не будет на что потратить их. В конце концов. О, а это что такое? Змею куда? Нет, это крокодиленок. Интересно, а с маленьких крокодильчиков можно снимать шкурки превосходные? Прикинь, вот, чтобы не таскать большую шкуру крокодила превосходную, можно взять маленькую. Наверное. Ну, теоретически. Шо, халява? Ну, кошка, ну что? Что ты шевелишься? Не шевелись, не дыши. Что ты тут? Что ты? Что такое? Я так орала с этими полицаями, что кошка реально ко мне пришла. Она всегда нервничает, когда я кричу. Сразу приходит, знаете, типа прыгает на меня, типа успокойся, я нервничаю, когда ты нервничаешь. Ох, господи. Так, о, отлично, Ван Хорн. Николь Ван Хорн, помните, да? Помнит, откуда Николь Ван Хорн. Ой. У меня же лицо закрыто. Так, все аккуратненько. Спасение этого мужика стоило мне слишком многого.
Я так смотрю, никто не помнит, откуда Николь Ван Хорн, да? Hey there, fella. Все понятно с вами. Don't see bounties this high too often. I don't even want to know what you did. Oh, hell. Thanks for your assistance. Max Payne 2. Нет. Okay, boy. Let's go. Хорошо, мы сделали свое черное дело. Вообще, я бы отдохнула, потому что что-то он убитый у меня, Артур. Пхламину просто. Тихие холмы? Нет. Так, салон. В нем можно же будет остановиться прям, да? И поспать, и помыться, и поесть. Ah, shit. I ain't never gonna make it home like this. Так, это когда теннисистка. Так, ну заходи ты, господи, что ты не вписываешь. Ты, Стив взял деньгу! Let's go then. А, не, я думала, сейчас Стив здесь будет. Well, I must be crazy, but if you insist, I hope you made your peace, boy. Hey, watch yourself. Да ты дай мне выйти, у меня дуэль, дебил. You got no idea what you got yourself into. Ох, сейчас опять платить штраф, да? Шапку сейчас мне скинул. Это колено прострелено, подумаешь. Как они вот тут как-то вот тут, да. Как они уходят вообще с этими ногами? Здравствуйте, добрый день. Не переживайте, все под контролем. Hey, yo. Max Payne первый, да. Go away. Че go away-то? Я помню, лицо из говняниное, все в поту, выглядит чище, чем после ванны, не? Так, бармен, по-моему, сломался. Блин, ну что ж сегодня? Не слава богу-то, блин. Жизнь. Ой, боль. Боль. Так, ну ладно. Что вот это такое? Кстати. А и поехали, слушай, а чё бы нет-то? Она должна ехать на юг. По русской. Так, во-первых. Мы делаем вот так. И ехали. Надо выпить, покурить. Почти живы. Good job. Все, почистили перси. Похитители бабок из банков. Так, покормить. Надо полностью подготовиться к грабежу. Так, и вот так. Игра не знаешь, когда пригодится. Здравствуйте. Hey, mister. Okay. Все, я готова вершить что-нибудь. Yeah. Yeah. Так, ну ладно. Да какого хрена ты еще грязный? Я ж тебя почистил. Вот, знаете, вот так вот едешь на максимальной скорости своей лошади, и разницы между вот этой лошадью и рысаком не видишь абсолютно никакой. Хотя у этой лошади показатель намного-намного лучше. Это как работа.
есть одна книга про вампиров, и там есть шикарный отрывок про вампиров. Я бы скинул, но забанят. А там большой отрывок? Мне теперь интересно. В Дискорд скину. А мне прям стоять ждать или чё? There, boy. О, вижу. Сделаем вид, что мы едем на север, неторопливо. Вальдинист. Мы просто едем на север. Как бы мне их вот это вот. Так, угоните фургон. Я бы с радостью, но Сэнди не рядом, как бы. Ой, не хотите по-хорошему, блин, по-плохому. Слезь, пожалуйста. Ясно, понятно. Надо было их убить все-таки сперва. Ворвалась такая классная. Слушай, а перезапускать задание выгоднее, чем загружать контрольную точку? Почему мы раньше этого не делали? Лох. А чё ты не оскорбляешься? Чё чатик меня не любит, а? Всё, забанить всех, короче. Вообще, пошли вон, я буду одна играть. Ну и чё охренели? Так, где моя лучшая пушка? Здравствуйте! Мне нечего терять! Коняшки, стояшки. Никто ничего не видел, никто ничего не знает. Самогон тут так и стоял вообще один, бесхозный. Лошадь, повернись нормально как-нибудь, пожалуйста. There we go. Почему я не могу перепрыгнуть-то вот когда оно вот это вот, ну? Какого ж хрена? Ну сядь, я же нажимаю. Вот и все, в общем-то. Делов-то. Я хотела как-то по-культурному их обмануть, но не. Все вот такие ситуации, где ты подбираешься сзади к этому самому к фургону, еще что-то. Это все по скрипту, вот если с кем-то. А вот в одиночку надо сразу стрелять в голову. По лучшим вообще советам, заветам Леона Кеннеди. Это моя повозка. Перси етить. О, господи. Знаете, когда вот, у кого кошки есть, у вас бывает такая тема, то что вот вы только поутру начнете шевелиться, чтобы встать, кошка сразу видит то, что... Сейчас. Провод заживала. Кошка сразу начинает видеть, что вы шевелитесь, прибегает и ложится на вас. Типа, лежи, человек, я не готова выпускать тебя. И вот у меня кошара, когда я начинаю что-то орать, повышать как-то голос, она сразу прибегает, волнуется и ложится, короче, на меня. И сейчас вот...
Она прям легла и, знаете, прям распласталась. You got my money? It's for a very good cause. My name is Professor Andrew Bell III, perhaps. Bell? You've heard of me. Can't say that I have. Oh, I'm an inventor. Maybe you've read about me. I don't read much. Oh, well, that's too bad. Oh, yes. You got my money? Oh, well, it is the most wonderful invention, friend. Oh, you, sir, have done a great deed. All I've done is get some creep a lot of drink. Creepers? Excellent. Nonsense. Now, you've helped me develop the most humane machine imaginable. A way to induce calmness to our most troubled souls. A way to end the barbarity of a public hanging. Oh, so, so humane. What are you talking about? Что кальян делает? The electric chair. What? It's a chair full of electricity. Quite fascinating. It calmly and peacefully dispatches the sinners. Тихо и спокойно. Judgment, yes. Judgment. Mm-hmm. Where is it? Well, it's in my laboratory. The не испытывай его на себе, Артур. A demonstration. Пожалуйста. A public one. Do you know the police chief? Да. As well as anyone. Oh, wonderful. Perhaps you can encourage him to let me demonstrate the chair. It will help bring this town into the next century. Yes, could you do that? О, боже. Здравствуйте, я тут на днях перебила половину вашего штата. Не разрешите ли мне провести демонстрацию работы электрического стула, пожалуйста? А что надо? Только не сажайте меня на него, я не хочу быть первым добровольцем. О, боже. Так, ладно. Где это? А это что? А, ну это оно есть. Нет, стоп, это другое. Герцогини и другие звери. Герцогини. Княжна. И другие звери. Коза, что ли, очередная какая-то? Это вот этот. Ну вот, собственно. Ну, подожди. А это что такое? Здесь были лошади, но они пропали, зато кусочек самогона остался. Ого, ладно. Телочки! Так. Restaurant. Сам процент, что никуда даже не пустят. Безобразие. Знакомая мелодия. Хоть культурно перейду, но я все-таки к женщине иду. Бонжур. Сэлави. Так, что за оранжерея такая? Где вход в тебе? Алле. Пока по периметру не оббегу. Месье, что вам надо? One moment, please. This is extremely delicate. Это этот, наверное, чувак, коллекционер цветов, да? Ой, я столько цветов понадергала за кадром. Hey. There. Oh, wonderful. Algernon Wasp, purveyor of the exotic and the exquisite. Enchanté. Tacitus Kilgore. How can I help you? May I interest you in a hat, perhaps? How about a nymph? I import them from Brussels. The idiots in this town all want Italian nymphs, but the Italians make the coarsest of marble. I mean, quite frankly, the Baroque is an abomination. Belgium. Now that is a land for the connoisseur. Oh, yes. Yeah, as I always say. But, you know, I'm not really a nymph kind of man. Oh, of course, too ephemeral. You want something, more tangible, more gothic. I also make corsets. Would you like a corset? I always wear one. No.
I don't think so. Yeah, I ride a lot of horses. The whalebone might stick in. Well, a cup of tea. Sure. Вот, кстати, чат, может быть, ты не знаешь, но в 19 веке мужики тоже носили корсеты. Так, на секундочку. And what is it you do, Mr. Kilgore? Are you a gentleman of leisure? An aesthete? An artist? I suppose I'm kind of an adventurer. Ha! Yes, of course you are. Here, be careful with the china, sir. It is French. Not Belgian? No. They are Philistines in that area, not to be trusted. Youth, eternally preserved in marble, is more their specialty. I fear China will always elude them. Now, why are you here exactly? I don't know. You're an adventurer. У меня вопросик на карте был, я приехал. A lost soul cast out from heaven? Sure. Well, I do pay exceptionally well for certain objects needed for my art. You do? I do. Exceptionally well. Well, what do you need? Let's see. Right now, I have a couple of commissions. I need at least 15 egret plumes. Good ones, obviously. I also need 15 assorted orchids. Here's a list. Okay. I'll see what I can do. Thanks for the tea. Черт. Thank you, Tacitus. It'll be very worth your while. Черт, ему нужны перья. Я так ненавижу добывать перья, господи. А кто коллекционирует цветы, а? Белые цапли 5 штук, красная цапля 5 штук. Снежная цапля. А белые снежные не одно. Орхидеи. Ледяные ночи 15. Экзотика. Два из 30. Ну ладно, белая цапля у меня... О, у меня все есть. А? У-у-у! Какой я молодец! Ну, подожди. Мужчина, где вы есть? Мужчина! Я уже все. Мужчина! Это зеркало! Мужчина! А где он? Простите, простите, а кому отдать? Надо выйти, наверное, сперва. А потом зайти. Может, он появится. Он, наверное, не ожидал, что я так быстро так, типа, опа, у меня все есть. Ха-ха. 1 из 2 из 30. А 5 из 5 почему там нарисовано? Ну, вообще странно, что у меня все это как будто бы есть, потому что у меня этого не должно быть. А почему 5 из 5? Если смотреть именно по заданию. Это 2 из 30, это понятно. Но здесь, видишь, 5 из 5. Это почему так? Но с другой стороны галочки не стоит. А почему написано 5 из 5? Непонятно как-то. С перьями у меня точно столько перьев нет. Но почему 5 из 5? А где мужик? А я не знаю. Если у тебя что-то будет, будет галочка. А почему они так странно сделали? Я еще думаю, откуда у меня все это? Уже обрадовалась. Смотрю, 5 из 5. Отлично. Ну ладно. Отдать, наверное, надо. Я вот не знаю. Сейчас проверим. Перебежим. Нафиг рассекаешь в этой павлине шляпе? Шляпа из меха бобра. Павлиня шляпа выглядит по-другому. Но, Коля, ты, видимо, лучше знаешь, да? Разбираешься в павлиньих шляпах. Мужик, ты где? Ограбить кассу можно, серьезно. Непонятно. Ну ладно, потом как-нибудь. Excusez-moi. J'ai perdu, да. Так, ладно, хрен с ним. Поехали по заданию. По главному там разберемся. Там будет видно.